18 декабря гражданские активисты вышли на площадь Алато в Бишкеке, требуя не отдавать Жетимто иностранным предпринимателям. Они просили у властей разрабатывать месторождения в пользу народа и не наносить вред экологии. Сегодня организаторы акции создали специальное движение в защиту Жетимто. Сегодняшняя наша позиция такова, чтобы разведывательные работы на месторождении довели до конца, определить цену на мировой бирже и чтобы народ знал об этом. Нужно сделать так, чтобы было общественное обсуждение, как сейчас проводят референдум, потому что Жетимто считается одним из самых крупных месторождений в мире, который входит в десятку, и власть в этом вопросе должна провести колоссальную работу. Между тем, в общественно-политической среде озвучивались предположения, что правительство отдаст соседней стране месторождение железа в Жетимто, чтобы избавиться от внешнего долга. Заведующий отделом информационной политики аппарата президента Кыргызской республики Нургазы Анаркулов прокомментировал заявление отдельных политиков о якобы передаче месторождения Жетимто китайской компании. По его словам, месторождение Жетимто находится в государственной собственности. В последнее время определенные политические деятели начали распространять недостоверную информацию относительно того, что месторождение Жетимто якобы передали китайской компании, которая в последующем будет ее разрабатывать, а в дальнейшем и вовсе захватит нашу землю. В результате таких безответственных заявлений общественность вводится в заблуждение, нарастает напряженность и негативные отношения как к органам власти, так и к инвесторам. Я официально заявляю, что все подобные заявления являются ложными и имеют только одну цель – раскачать ситуацию в стране в предвыборный период. Правительство же в очередной раз опровергло информацию о продаже месторождения Жетимто в Нарынской области. Так, вице-премьер-министр Махсат Мамытханов сегодня на брифинге заявил, что планируется создать компанию для разработки месторождения. Мы еще раз повторяем, что продавать месторождение не собираемся. Наоборот, мы планируем создать компанию, которая будет разрабатывать месторождение. Это будет открытое акционерное общество. Это богатство всего народа, а не правительства. Мы планируем навести порядок в вопросе разработки всех месторождений. Они не будут продаваться на аукционах за копейки, как раньше. В свою очередь, глава Государственного комитета промышленности, энергетики и недропользования Джиргалбек Сагымбаев заметил, что все ранее выданные лицензии на разработку Жетимто аннулированы. Хозяин месторождения – государство, и к нему отношения никто не имеет. Если там будет работать государственная организация и будет заниматься разработкой месторождения, то мы больше принесем пользы, чем будем ждать инвесторов или третьи лица. Отметим, месторождение Жетимто имеет протяженность почти 40 километров и состоит из 6 участков – Дангы, Туюксу, Айрансу, Молдобаши, Телеке и Курменты. Рельеф месторождения высокогорный и труднодоступный. Исключение составляет самый северный участок Дангы с относительно сглаженной поверхностью. Месторождение Жетим считается одним из самых крупных месторождений в мире. Запасы руды составляют 3 миллиарда 344 тонны. Жетимто занимает второе место в мире по запасам железа. Азамат Кенжешев, Гульчуро Казымкулов, Нью ТВ.